6 жовтня у Кривому Розі відбулися фінальні поєдинки та нагородження переможців першого відкритого всеукраїнського турніру Самбо на кубок губернатора Дмитро Колєсніков привітав усіх учасників змагань і вручив кубок за перше місце переможцям турніру команді міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область, друге місце посіла команда Залчевська, Луганська область, третє місце команда міста Харків. Протягом двох днів за Кубок губернатора Дніпропетровщини змагалися 23 команди з 14 міст України. Турнір Самбо займає в рамках програми Міцне здоров'я, успішне життя особливе місце. Якщо футбольний кубок орієнтовано в першу чергу на аматорські команди області, то турнір Самбо для хлопців з усієї України. Розкажи, в якої місцевої категорії став победителем і як взагалі турнір? Ну, я став победителем весовій категорії 72 кілограма. Турнир хороший, встретили хорошо, хорошие условия, хорошие соперники, есть с кем бороться, уровень не из низких, так что это ну, хороший турнир для того, чтобы поднять форму, получить опыт для более начинающих спортсменов. Почему в самбо пришел? Потому что это сильный вид спорта. Я занял первое место, ну, участие очень как бы интересное, противники трудные, с многих городов. Ну, интересная борьба была. Техничная, умелая, активная. Этом, вы, конечно, тебя, ну, скорее более ожиданно, наверное. Именно по противникам, кого ты знаешь, кого ты не знаешь. Ну и как бы тренируется и тренируется. Какой самый тяжелый бой был? Последний финал. Ну как? Самый сильный противник и самый интересный. С ним Оль. интереснее бороться. Чем как бы, ты занимаешься сам, а чем тебе нравится этот спорт? Занимаюсь я у Анатолия Григорьевича. Я занимаюсь а здесь, я. в молодости. Почему а мне нравится этот спорт? Потому что здесь можно стать намного сильнее, умнее. Ну, как бы этот спорт учит тоже и делает тебя сильнее. Спасибо. А еще, чем Коль турнир хорошими противниками, хорошими наградами. Соревнования, во-первых, прошли на очень высоком уровне. Это тут проводится же второй турнир, как бы такого ранга. Ну, команды собрались очень сильные. Глядя по финалам, видно, что не только представители, допустим, Днепропетровской области стали чемпионами, но и всей восточной региона нашего. А какой уровень участников команд? Которые... Принимают? Ну, здесь, во-первых, ну, в этом возрасте есть уже даже призеры европейского первенства. Ну и во всех весовых категориях боролись чемпионы и призеры Украины. Как вы думаете, вот такое дальше пойдет? Ну турниры вообще в Кривом Рогу традиционные, то есть это как бы стартовая площадка для начинающих спортсменов, потому что большинство, которые боролись на вашей Кривородской земле на турнире «Память», становились будущим чемпионами мира и Европы. Харьков себя? Харьков себя очень хорошо выступил, у нас два в первых местах и в командном первенстве мы заняли второе место после Кривого Рога. Соперники из Кривого Рога. Ну, у нас всегда Харьков. соперники в Харькове всегда соперники есть. События такого уровня делают для Днепропетровщины особую славу. Это слава спортивная. Для меня это событие тоже особое. Я через много лет вернулся в свой спортивный зал, в свою секцию. Я опять пришел к своим тренерам переполняют чувства. И ребят, которые сегодня одержали победу, я видел, как у них глаза горят. Я видел, какой всплеск эмоций для этих молодых ребят. Я уверен в том, что наш Криворожский турнир будет теперь проводиться ежегодно, потому что это нужно нашему подрастающему поколению. Это нужно ребятам, которые сегодня вышли и доказали, во-первых, сами себе, что они могут побеждать. Во-вторых, они доказали своим сверстникам о том, что можно одержать победу и над самим собой, и над противником. Уважаемые друзья, если каждый из нас протянет руку одному или двум мальчишкам просто на улице, приведет их в спортивный зал, пусть они оденут дзюдоистское кимоно, пусть они оденут нашу самбийскую курточку, пусть они возьмут бутсы футбольные или легкоатлетические э, шиповки. Это в любом случае результат. Это первый шаг их шаг к здоровой взрослой жизни. И я бы хотел, чтобы этот шаг они делали как можно раньше. Вы знаете о том, что в нашей Днепропетровской области работает областная программа Крепкое здоровье, успешная жить. И я хочу. И я уверен в том, что для ребят, которые сегодня вышли на ковер, основным э, девизом их жизни будет крепкое здоровье, знания и значит успешная жизнь. И я хочу, чтобы этот девиз был у всех молодых людей Днепропетровской области. Я хочу, чтобы Днепропетровская область стала спортивной столицей Украины. Скажите, пожалуйста, почему ранее в детстве пришли в Сампо? Что привлекло тогда? Ну, во-первых, в то время выбор был невелик, но у меня вся семья были Спортсменами. Отец был боксер, мать э, занималась спортивной гимнастикой. Поэтому у меня просто не было другого выхода. Я должен был доказать и себе, и своим родителям, что я тоже спортсмен и что я могу добиваться успехов и добиваться побед. И вот этот вот спортивный зал из нас, из мальчишек Криворожских, это было правда уже больше 30 лет назад. Но этот спортивный зал наши тренеры делали из таких, как я. Мальчишек, настоящих бойцов, настоящих спортсменов. И среди нас достаточно и именитых спортсменов. Не Жалеете, что именно самбо, не футбол, не баскетбол? Вы знаете, я горд тем, что именно самбо. Мне нравится футбол, мне нравится баскетбол, но борьба, самбо для меня была ну, частью жизни. И, наверное, в детстве это была большая часть жизни.